прошли выборы. Хорошо это или плохо? Выиграли или проиграли? Кто выиграл, кто проиграл? Оппозиция или власть? А как посмотреть? Тут Пасернак говорил, поражение от победы ты сам не должен отличать. То есть великий гениальный поэт, он понимал толк, что поражение оборачивается победой, победа – поражение. Это как посмотреть. Если рассматривать выборы как завершающую точку напряжения, то для оппозиции, конечно, это поражение. Для власти как будто бы победа, подчеркиваю, как будто бы. Но если рассматривать это как начало процесса борьбы за власть, за абсолютный власть с одной стороны или за демократию с другой, то это победа оппозиции. Почему? Потому что в этих выборах... Не реализовался сценарий ни у власти, ни у оппозиции. Власть, по большому счету, хотела не этого, и этого же не хотела и оппозиция. Власть что хотела? Когда мы рассматриваем какой-то сложный вопрос, и там можно упростить его, всегда можно предельно. Если посмотреть на идеальный план, кто, кто что, что хотел в идеальном случае. Власть хотела что Януковича? Но у них тенденция какая? От власти олигархаток, власти семьи. Поэтому они хотят полной, абсолютной власти. Не только над э, народом, над Украиной, но еще и над олигархами. То есть над всеми условиями своего существования. С этой точки зрения они проиграли. Почему? Потому что они должны были, по идее, нарисовать все протоколы. Все протоколы беспорешкодно, так сказать, беспрепятственно привести окружные комиссии, окруженные вооруженными силами. Окружной комиссии немного, хватило бы и Беркута, и милиции, и где-то и армия, может, подсобила. Это хотели бы так сделать. А потом всю эту бывшую фракцию бьют, посадить в тюрьму, как вслед за Юлей. Это было их план. Всех запугать. Но у них это не получилось. А половина победы – это хуже, чем поражение. В таких случаях. В этом плане у них поражение. Оппозиция выиграла или проиграла? Оппозиция, с одной стороны, она проиграла, потому что как будто меньшинство, а с другой стороны, она выиграла. А почему выиграла? А потому что оказалось, что население способно защищать результаты своих выборов. И что еще интереснее – она выиграла в решающих районах, это в западной Украине и в Киеве, что особенно в Киеве, в столице. То есть население э, про, про, прошло крайнюю степень поляризации настроений: либо власть, либо оппозиция. И оппозиция ассоциирует именно с батькивщиной и свободой. И это как раз э, самое опасное для власти. И получается такой себе не вектор власти и не вектор оппозиции, получился параллелограмм сил, что-то среднее. И, и вот теперь это является основанием для дальнейшей борьбы как одной, так и другой стороны. Ну, власть что? Вот посадив Юлию Владимировну, посадив Луценко, они же как рассчитывали раньше, еще года, год назад, полтора года назад, что распадалась фракция Бьют, распадался нонс. Осталось только посадить лидеров оппозиции Луценко и Тимошенко, и они все побегут к ним. Так они представляли. Но вдруг оказывается, что распад имел свой, свой предел. То есть фракция остановилась у распаде, сконсолидировалась, и все, вместо того, чтобы рассыпаться в дребезги, они сконсолидировали вокруг посаженной Тимошенко. Она стала символом. Поэтому Юлия Владимировна Тимошенко, она никуда не делась, она стала символом, а как символ она даже страшнее чем если бы она была на воле. Сейчас очень многие жалеют о том, что они ее посадили. А так бы она бы тихо гаснула, как они говорят, и тихо бы угасала. А так она только ярче разгорается. И вот что теперь с ней делать, они не знают. То же самое и здесь происходит. Но что здесь самое опасное для власти, самое худшее, что именно в столице, несмотря на участие буферного проекта власти Кличко, Победила именно Батьковщина и Свобода, союзники, во всех округах. Даже те кандидаты, которых население могло и не знать, и не было даже рекламы, для них отдали голоса по всему Киеву. Я думаю, даже, наверное, и денег меньше вытратили в много раз, чем регионалы, их, так сказать, сателлиты. И это означает, что власть боится выборов мэра и Киев Рады в столице. Иначе получится центр сопротивления оппозиции этой власти. Вы знаете, что все, все обычно в истории революции делают в столице. Но у нас еще есть и Западная Украина. Это, это у нас привилегия такая, как бы то, чего нет ни в Беларуси, ни, ни в России, ни в республиках Средней Азии. Что в этих условиях, в этих выборах, удалось Януковичу? А удалось то, что удалось Путину в Грузии. В Грузии это проект Иванишвили запустили против Саакашвили. Население не выдержало реформ, медленности реформ положительных. У нас запустили проект Кричко. Они запустили несколько проектов. Когда нонцевцы слили с Юлией Владимировной, с Батьковщиной, они запустили буферные проекты новые. Это Ляшко, это Королевская, это Кричко, это другие. Ну, они попроваливались. Остался проект Кличко. Вот он как раз оказался на втором месте в Киеве после Батьковщины и Свободы. Вот так. Ну, мы не будем сейчас обсуждать, почему это так, но факт то, что это тот проект, который, я думаю, тебя в скором времени проявит. Поэтому на следующих выборах Киева мы должны поддержать именно представителя Батьковщины, думаю, и ни в коем случае не из блока кличков. как, так сказать, троянского коня власти. Я не думаю, что вся фракция Кличка в парламенте вся будет тушкованная. Лидер будет, а часть не захочет. Я думаю, Геращенко, там, допустим, мать его, вряд ли они будут тушками. Вряд ли. Так вот вопрос. Чего, а почему в Харькове не получилось? Почему в Одессе не получилось? А получилось в Киеве, получилось в Сумах, в области Сумской, в Западной Украине. Вот тут, кстати, надо упомнить о том, что всегда, когда мы за этой всей кучерьмой политической и своеминутной, мы забываем о исторической перспективе, эволюции, диахронии, говорят, науки. Дело в том, что Украина, она веками разделена на эти части. Во время Хмельниччины была москвоцентричная линия развития, там Харьков, там Донбасс, там, допустим, Запорожье, Южная Россия. И было, скажем, европоцентричное, то, что раньше было под властью Речи Посполитой, и плюс Киев. Вот этих регионах, кстати, и в гражданскую войну тоже. Была белоблакитная часть, была красная часть, так сказать. Харьков уже был первой советской столицей, мы помним, не случайно. Они, кстати, противостояли Центральной Раде, создали советское правительство у Харькове. Теперь это на той же территории, потом уже переделу, оказывается и сейчас. Поэтому часто обыватели думают, что развилась Украина из-за Вити и Юли, из-за каких-то двух непонятно кого. Но это все равно, что сказать, что революция, Октябрьский переворот только потому, что Коля был плохой, а Володя был хороший или наоборот. В коле с Володей дрались и вот получилось. Ну в смысле Ленин и в смысле э, Романов, да, Николай Романов. Вот. Но это, конечно, на уровне бытового нельзя так судить. И, ну, я, дело в том, что политики наоборот всегда склонны друг другом дружить. Но это народ их ссорит. Люди чаще всего думают о том, что мол политики их стравливают. На самом деле это народ их стравливает. Так же, как, скажем, в судебном процессе э, э, с, адвокат воюет э, и с прокурором э, по заказу заказчика. А, на самом деле, а так она кажется, что это э, заказчик хочет помирить их, а они вроде бы и чего они ссорятся, непонятно. Это точно-точно так же. Просто идет борьба интересов. Теперь вопрос возникает. Так все-таки победит или нет оппозиция? Я думаю, победит. Потому что и в гражданской войне э, в Америке, допустим, северяне были плохими солдатами, хуже и командовали, чем южные. Но победили северяне. И в гражданской войне тоже журналисты-литераторы Ленин Троски победили генералов царской армии, которые учились в академиях и прочее. В таких событиях обычно военное искусство... Э, она работает по законам политики, а не наоборот. Я думаю, что оппозиция победит, если силы оппозиции будут подчиняться политическому руководству, четкому и идеологическому. Как это было, скажем, в Израиле, как это было в той же Америке и так далее. Силы оппозиции должны подчиняться политическому и идеологическому руководству. Так руководству оппозиции. Иначе получается подтверждание. Читатели сайта «Светлый тени спрашивают, почему вы считаете, что Кличко – потенциальная тушка? Логика вопроса, истина вопроса, в истории вопроса. Кличко всегда, допустим, вспомним еще, когда были выборы на мэра Киева. Когда Турчину получил бы раза больше голосов, чем Кличко. Соцопросы тогда говорили о том, что Бют получал больше, чем Кличко. Тем не менее, он вставился и отвлек голоса на себя и победил Черновецкий. Кличко никогда, в принципе, не поддерживал оппозицию. Подчеркиваю, никогда. И давайте вспомним, что когда Янукович победил, Кличко поздравлял его на инаугурации с победой на выборах, в то время как для нас всех было шоком победа Януковича на выборах. Это второй факт. Третий факт. Кличко всегда дистанцировался и как от преследования позиций, и он точно так дистанцировался от поддержки Юлии Тимошенко и вообще политзаключенных в целом. Его не было видно возле Печерского суда, он в мае этого года сказал, что э, она должна нести э, ответственность за газовый договор, хотя она его и не подписывала. Это был договор хозяйственных субъектов. Не очень-то он шибко и поддерживал и Юрия Луценко, у которого вообще вина смехотворная, как по их меркам. 40 тысяч гривен пенсии – это не та цена. То есть это явно, что... Э, то есть Кличко, все, э, кстати говоря, но очень самое главное – что после того, как было на Софийской площади, пообещал, что будет вместе с оппозицией, он потом не согласовал свои списки с, с Объединенной оппозицией, как сделали другие партии, и даже Свобода согласовала на мажоритарке, он этого не сделал, а везде поставил своих людей, а теперь даже вот в верпене его люди Юракова, они в общем-то подавали жалобы не на партию регионов, не на Мельника, а на выдвиженца Батьковщины. Хотя он и победил там это. Это еще один момент. Всех тех, кого просил Кличко снять из Киева, бютовцев, они все победили. То есть, посмотрите, если бы послушали Кличко, ведь Кличко уже как? Он, с одной стороны, он не соглашается на согласование кандидатур, с другой стороны, просит его не критиковать. То есть он сотрудничает фактически по факту, сотрудничает и с властью. С другой стороны, он просит, чтобы его не трогали, его не критиковали. Но с другой стороны, он не замечен. Но ну, его заявление о том, что я Яков... И еще последнее. Когда его Бог сказал, что вы согласны поставить вопрос об импичменте президенту в парламенте, это было как бы тест. Батьковщина, конечно, без вопросов, Сам, сами свободовцы, а он нет, он уклонился, сказал, там вот будет видно. Его просили подписать совместное заявление перед выборами, он отказался, будем в парламенте договариваться. То есть он все время как бы торгуется. Когда ты работаешь с миллионами людей, торговля неуместна. Чем больше масса людей, тем проще должны ставиться вопросы, и на них должны быть проще ответы. Поэтому, я думаю, это двуличие, оно показывает что он крайне ненадежен. Мы не должны поддерживать его на выборах ни мэра, ни во всем. Хорошо, если часть его фракции будет поддерживать оппозицию ситуативно, но я не думаю, что Кличко, как проект банковый, будет поддерживать оппозицию. Что такое русский мир вообще? Что вы под этим понимаете? Вы понимаете, есть такие фантомные понятия. Вот я, допустим, атеист и слово Бог. Я знаю, что Бога нет, но вот слово есть, и даже церкви строят. Есть священники, все. Понимаете, есть фантомные какие-то вещи. Вот когда это была теория эфира, вот есть эфир, якобы, хотя эфира нет, а есть некие электромагнитные лучи. То есть бывает слово, выражающее то, чего нет. Так вот, русский мир это не русский мир. Потому что, если взять чисто русских... Была одна ветвь в развитии цивилизации, скажем, Великий Новгород и Псков. Там была демократия, ну не демократия, но там была городская республика, там было европейское развитие, но оно было беспощадно разгромлено, буквально буквально в 1571 году. То, что сделал Иван Грозный. То, что всегда мечтает сделать европейскими э, своими колониями, Россия всегда мечтала. То есть московская Россия. Но что такое тогда русский мир? А русский мир это не русский мир, это золотоордынский мир по методам и по способам по методам подавления противников и по способу управления это византийский, то есть это, это восточно деспотическая форма правления. Когда они говорят о русском мире, я фактически они имеют в виду не русский язык, они имеют в виду не русскую культуру, они имеют это господство царя, помазанника Божьего, это господство деспота который волен казнить и миловать не только крестьянина, но даже боярина. Если, допустим, нельзя было даже пальцем притронуться к рыцарю на Западе, только раз били по шее, когда посвящали рыцаря, а больше не смели, даже самого бедного, то, в общем-то, батагами били боярин при дворе. Очень просто в России. Это, кстати, русский мир. Это тупо похоже на то, что было у татарских ханов. То есть фактически Москва так и осталась улусом, золотоордынским улусом, который обрел господство и все прочее. И, кстати, они обрели власть над всей Русью, именно имея ярлык, крымский, ярлык золотоордынского хана. И они, кстати говоря, эта власть, она всегда... Чего отличается вообще восточный деспот, а тем, что он опирается не на частную собственность, как в Европе, а на Государственную собственность, где опирается не на, допустим, аристократию, а опирается на чиновничество, как в Китае, допустим, как вообще на Востоке, эспатическом. И поэтому это очень жестокая форма управления. Они должны все время кого-то уничтожать, кого-то истреблять и все время завоевывать новую территорию, чтобы иметь ресурсы. иметь, иметь ресурс. И давайте вспомним, что голодомор это тот же прием уничтожения иной нации, иной культуры, как когда-то Новгород истребили в XVI веке. То есть сейчас утвердиться в Украине не мог только лишь однажды подвергнуть массовому истреблению всех, кто вырос после э, крушения Советско Советской империи и Советской власти. То есть следующим шагом для условий диспотии они должны сделать массовые репрессии, убийства и разорения. Уничтожение частной собственности. Так все-таки почему вы считаете, что наша оппозиция, даже слабая и разрозненная, казалось бы, должна победить. Ну, да, сейчас действительно у регионов, у них единый президент, единая партия, у них госаппарат, у них вроде бы армия, у них все есть. И у них за спиной еще Россия. И за спиной в том числе все диктаторы постсоветского пространства. Ну, это, так сказать, на первый взгляд. С другой стороны, Россия, она подошла к краю распада своей империи. Поэтому Россия сейчас настолько занята выживанием, что в нужный момент они могут и не помочь Януковичу. Дело в том, что Янукович нарушил все правила всех диктаторов. Обычно диктатор, он что, уничтожает оппозицию, и когда уничтожает всех своих противников, своих аристократин, он принимается за народ. Этот решил, вообще-то, не опираться ни на какой социальный слой, а решил одновременно давить и оппозицию, и население. И, в общем-то, уничтожать сам институт частной собственности. Когда же налоговая приходит, они же хотят не так ограбить, как уничтожить вообще класс средний. Как источник, рассадник оппозиции, рассадник независимой политической системы и все прочее. То есть они хотят вернуть его в лоно так называемого русского мира, то есть восточно-деспотического. Где все дрожат и ждут милостивого слова деспота. Они этого хотят. То есть сделать как бы Россию-2 здесь в Украине, но без России. Я думаю, что наша оппозиция, при всей ее раздробленности и всех вот этих буферных проектах, вы видите, что вот в Киеве поддержали население, созрело до того в Киеве и на Западной Украине, что поддержали даже тех, кого, бы, кого они в общем-то не знали. Достаточно, для них достаточно было знать, что он от Батьковщины, он от свободы. То есть люди выбирали даже не по личным качествам, как раньше, по обывательски, а уже по какому-то политическому признаку, по принадлежности к оппозиционной партии. Это по всем округам Киева. Это, кстати говоря, очень характерно относительно и в Сумской области, и в Черкасской области, и в Западной Украине. Где-то еще надо будет посмотреть. То есть и в то же время, там на юге и, и востоке, сильно разочарование Януковича как благодетеля. Там вышло голосовать только 10-15 процентов, я говорил. Ну, ну, им пришлось дорисовывать это все. Я думаю, это скажется. Вы в своих статьях писали о перспективе Голодомора и УПА. Что вы под этим понимаете? Я только что уже говорил о том, что восточно деспотический строй, который приходит на территорию, где существуют частная собственность и какие-то права человека, и люди привыкли распоряжаться собой, для того, чтобы ими распоряжаться, чтобы ими командовать, нужно сделать какую-то шоковую терапию, так сказать, со знаком минус. То есть провести отрицательный отбор населения. То есть приходят в эту страну или в этот город, как Новгород, истребляют массовое истребление то ли крестьянства, то ли интеллигенции, то ли предприниматели. То есть все обретают шок, все думают, что скоро это все пройдет, а потом, когда оглядываются, видят, что все наши умные люди, все наиболее активная часть населения, ее нет. Просто нет. В частности, Голодомор это, это было просто-напросто истребление крестьянства, которое в саму в свою очередь отвернулось от своих руководителей движения крестьянских отрядов, которое было против красных. В гражданскую войны и после гражданской войны. Я не буду говорить сейчас говорить о недостатках этого движения протестного национально-освободительного, но вот страшно раздроблено. Это тема отдельного разговора. Но то, что они после введения НЭПа, они оставили своих руководителей на, на растерзание. Ведь в то время, как они развивали свое частное хозяйство, в это время пытали, в ЧК расстреливали их руководителей. Потом они, когда расстреляли руководителей, пришли к крестьянам и отняли у них имущество. Крестьяне без интеллигенции, без своих крепких хозяев, это это оно превращается в толпу. Есть другой вариант. Допустим, в Западной Украине, может быть, они учли опыт наш, поэтому там была УПА. Они сражались, воевали, даже проиграли войну. Но Они воевали до 1953 года, до 1960-го, что ли. И, очевидно, в боях они потеряли гораздо меньше, чем наши, просто покорно подставляясь под, под репрессии властей. Хотя я считаю и повторю еще раз, что Голодомор это не столько трагедия, сколько позор украинского народа. Потому что без грабежа своих односельчан Голодомор был бы невозможен. Это отдельная тема для разговора. Спасибо.